Селям алейкум. С началом вынужденной изоляции и массы ограничений, связанных с COVID-19, многие начали жаловаться на эмоциональную нестабильность, депрессию, бессонницу, панические атаки и другие психические расстройства. Мы поговорим с врачом-психиатром, психотерапевтом Эльвисом Ильясовым. Хош келдіңіз, Эльвис. Чем чревата изоляция для психически здоровых людей? Ну, как и любая чрезвычайная ситуация, пандемия, вызванная COVID-19, породила волну психологического напряжения во всем населении и, безусловно, вызвала ряд стрессовых реакций, которые вызывают такие естественные эмоции, как уныние, тревогу, страх, беспокойство. Стресс сам по себе является реакцией естественной для нас. Он помогает нам справиться с какими-то жизненными трудностями, с какими-то форс-мажорными ситуациями. Например, первобытный человек шел по лесу, встретил волка, испытал стресс, у него выработались гормоны надпочечников, адреналин, кортизол, произошла мобилизация всех сил организма, и он смог либо по принципу «бей или беги», он либо убежал, спасся, испытал большую радость, либо все-таки был убит и съеден. Эволюция не готовила нас к хроническому стрессу. И поскольку мы уже длительно, на протяжении практически 2 лет, находимся в состоянии хронического стресса в связи с токсической информационной средой, кардинально измененным привычным укладом жизни, финансовыми трудностями, связанными с ограничительными мерами, безусловно, это привело к ряду расстройств психики, в частности, у здоровых людей. Ну и, соответственно, как и в какой форме проявляются эти психические расстройства? Проявляться это может в разнообразных формах. Мы имеем дело с широким спектром психопатологических состояний. Это могут быть панические атаки, обсессивно-компульсивные, депрессивные, тревожные расстройства, соматоформные расстройства. Часто к нам другие специалисты направляют пациентов с тягостными и мучительными жалобами на боли в разных частях тела, невозможность сделать полный вдох, состояние одышки, учащенного сердцебиения и, разумеется, не имеют каких-либо объективных данных, подтверждающих наличие у таких пациентов соматического заболевания. С такими пациентами приходится либо посредством психотерапевтических практик, либо, если есть необходимость, посредством фармакотерапии выводить их из этого состояния. Также обращают на себя внимание расстройства сексуальной сферы. У нас не принято об этом говорить, но, к сожалению, проблемы, связанные с этим, имеются. Пациенты жалуются на снижение полового влечения, невозможность испытать оргазм, либо эректильную дисфункцию. Опять-таки эти процессы достаточно объяснимы и очевидны, поскольку кортизол, например, он замедляет выработку мужского полового гормона тестостерона. Помимо всего прочего, на себя обращают внимание исследователи также и изменения полового поведения в популяции. Как переживают изоляцию люди с уже психическими расстройствами? Здесь необходимо все-таки разграничить, с какими именно психическими расстройствами, поскольку если это пациенты, например, с аффективными расстройствами, либо с невротическими, безусловно, новая среда, измененная среда, безусловно, может спровоцировать либо состояние декомпенсации, либо очередного обострения. Для пациентов с такими психическими расстройствами, как, например, шизофрения, ограничительные меры не так сильно оказывают влияние на психическое равновесие, поскольку наши пациенты, как правило, погружены целиком и полностью в мир своих болезненных переживаний, поэтому как-то остаются вне вот этих событий. Однако, ввиду отсутствия критики, такие пациенты в большей степени склонны к заражению и распространению коронавирусной инфекции. Также, по мнению ряда исследователей, ввиду того, что они длительно получают психотропную терапию, они подвержены к более тяжелым течениям инфекции. Пациенты с психическими расстройствами очень сильно нуждаются в нашей помощи и поддержке. Если в более цивилизованных странах Запада есть ряд программ, которые направлены на социализацию, адаптацию таких пациентов в обществе, то, к сожалению, на всем постсоветском пространстве такие пациенты становятся изгоями. И как-то раз я читал историю о том, как студент спросил профессора-антрополога, что, по его мнению, является первым признаком цивилизации, и ожидал услышать ответ, что это изобретение колеса, либо каких-то орудий труда. Но профессор ответил ему следующим образом.
Первым признаком цивилизации является бедренная кость, которая была переломана, а затем срослась. В животном мире, если зверь получает ранение, то он неизбежно погибает, поскольку не может обеспечить себя пропитанием и становится легкой жертвой для хищников. Свидетельство того, что были найдены останки костей, бедренных костей, которые срослись, это свидетельствует о том, что за человеком его соплеменники длительное время оказывали уход и защищали его от возможных угроз. И поэтому оказывать помощь тем, кто в ней нуждается, наверняка является признаком цивилизации. И поэтому нам, наверное, необходимо формировать чувство толерантности у подрастающего поколения, чтобы хотя бы будущие наши потомки смогли жить в более цивилизованном обществе. А кто же все-таки в зоне риска, если говорить о здоровых людях, да, кто больше всего может ощутить на себе последствия вынужденной изоляции? Именно здоровых. Ну, можно говорить и о здоровых, и, естественно, о людях, у которых уже есть психические расстройства. Вот кто в первую очередь в зоне риска? Ну, в первую очередь в зоне риска будут лица, уже страдающие аффективными расстройствами, то есть это депрессивные расстройства, это биполярное аффективное расстройство, это дистемия, циклотемия. Также в зоне риска находятся пациенты, уже имеющие какие-то невротические расстройства, то есть это тревожные, тревожно-фобические, обсессивно-компульсивные расстройства. Также склонны к развитию каких-либо симптомов, каких-либо расстройств, это тревожно-мнительные личности, а также те, у кого уже нарушены некие механизмы адаптации. Это в первую очередь люди преклонного возраста. Существует мнение, что и сама болезнь может оставить после себя психические расстройства. Ваше мнение? Такое мнение существует, однако, на мой взгляд, пока еще рано делать какие-либо однозначные выводы. Я считаю, что необходимо еще понаблюдать таких пациентов, первичных пациентов, которые обращаются за помощью. И если это действительно так, то как-то более подробнее описать патогенез влияния инфекционного заболевания на психическое здоровье человека. Как не сойти с ума на карантине? Ваш совет? Ну, если у человека, в принципе, достаточно развиты адаптивные механизмы, и если нет предрасположенности к каким-либо психическим расстройствам, то с ума он не сойдет. Необходимо помнить о том, что человек является животным социальным, и мы нуждаемся в постоянном общении и контакте с другими людьми. К сожалению, вот приходится наблюдать то, что рекомендации по социальному дистанцированию превращаются в утрату каких-либо социальных контактов. Этого быть не должно. Мы должны в сложившейся ситуации больше общаться, находить способы общения с другими людьми, поддерживать друг друга. Это очень важно. Также хотелось бы обратить внимание на то, что необходимо придерживаться строгого режима сна и бодрствования. Не позволять себе долго засиживаться ночью, не валяться в постели по утрам, поскольку ряд расстройств психопатологических в психиатрии провоцируются именно расстройствами сна. Поэтому необходимо следить за этим. Разумеется, как рекомендуют психологи, это составлять план на каждый день полезных вещей, что необходимо успеть сделать. И, разумеется, умеренная физическая нагрузка. И последний вопрос. Человек, будь он психически здоров, либо же уже имеющий проблемы с психикой, уже ощутил на себе проблемы, психические расстройства после того, как переболел коронавирусом, либо же долгое время пробыл в изоляции. Не справляется он с этой проблемой. Что ему делать в первую очередь? Куда идти, кому обращаться? В первую очередь необходимо сохранять холодный рассудок и при появлении первых же симптомов обращаться за помощью к специалистам и строго выполнять все врачебные рекомендации. К превеликому сожалению, приходится наблюдать следующую картину в большом количестве среди наших соотечественников. После получения информации о том, что пациент либо родственник страдает, у него выявился коронавирус, родственники тут же начинают паниковать, тревожиться, обзванивать всех своих близких родственников. В результате выясняется то, что у жены двоюродного брата есть соседка, которая работает санитаркой в ковидном госпитале и которая в корне не согласна с врачебными назначениями и рекомендует применять препараты инъекционно. В результате по непонятным причинам пациент бросает лечение, которое было назначено врачом, начинает применять другие препараты, и в результате врачи уже сталкиваются и приходится им иметь дело с осложнениями. То есть то состояние, которое можно было бы купировать в принципе за неделю, условно говоря, приходится
лечить его месяцами. Также часто звонят родственники пациентов. Я, как сам врач, работающий в ковидном отделении для пациентов с психическими расстройствами, очень часто звонят родственники, также наши соотечественники, и требуют, навязывают врачам назначить какие-то препараты, говорят то, что вот у нас родственники едут, допустим, из материка, мы готовы приобрести дорогостоящие препараты, а необходимости в них нету. Такие ситуации ставят медработника в очень сложное положение, поскольку в медицине что-то прогнозировать всегда очень сложно, и если, допустим, лечение, назначенное врачом, вдруг не поможет, сам врач будет себя корить за это, и, разумеется, будут какие-то претензии от родственников. Поэтому все-таки я считаю то, что пациенты и их близкие должны доверять врачам и строго выполнять все рекомендации. Также хотелось бы отметить то, что, в принципе, условия пандемии, они очень тяжело сказываются и на всех медработниках, вне зависимости от специальности. Нагрузка на медицинский персонал ложится колоссальная. Бывает в 2, 3, а то и в 4 раза превышает нормы, и не всегда это оплачивается, как-то компенсируется материально. И самое тяжелое в этой ситуации как-то оставаться в рядах и продолжать оказывать помощь. Но что больше всего демотивирует, что больше всего вынуждает врачей плюнуть, махнуть рукой и уйти, это вот некое неблагодарное отношение со стороны пациентов и их родственников. Когда врач ночами не спит и думает, как бы помочь пациенту, и в результате натыкается на какие-то необоснованные претензии, это очень сильно демотивирует. И поэтому хотелось бы все-таки попросить как-то зрителей, всех пациентов, относиться немного с пониманием к медицинским работникам. Бывает так, что пациент с легким течением заболевания может пожаловаться на то, что врач ко мне даже не подходит, не интересуется моим состоянием здоровья и вообще ему наплевать. Но на самом деле врач уже с утра на 5-минутке слышал, сколько вы спали, сколько раз вы вставали в туалет, что вы ели в течение дня. Он прекрасно знает о вашем состоянии здоровья. Ему приходят данные лабораторных и инструментальных исследований. И вот здесь необходимо понимать то, что, возможно, у вас-то все хорошо, и врач это видит, и поэтому, возможно, не подходит, а у человека в соседней палате критическое состояние, и он нуждается в постоянном наблюдении со стороны медицинского персонала. Сау болыңыз. Аллах разы болсын.